Всем привет, меня зовут Юлиан и добро пожаловать на мой канал. В сегодняшнем видео я хотел бы рассказать, как я создаю, знаете, как в американских фильмах есть тумба такая или как камин типа наподобие. Я только переехал в новую квартиру и мне хотелось создать такое место, где бы я просто складывал свои кабеля, кабель, потому что они валялись везде, и я не знал, как их вообще и куда их вообще спрятать. Так что сейчас я вам покажу все, как я это делаю. Я пошел в магазин и купил такие, знаете, как ам, не как, а фанеру, обычную фанеру. Она идет в размере 150 на, на метр. И я попросил ребят, которые там работают, просто нарезать их по частям, да. Он отрезал все мне части, которые мне нужно было, и я приступил к созданию его. Сначала я смотрел видео на YouTube, которое ам, показывает, как это нужно делать. Я попробовал из картона. И это, конечно, было очень ужасно, очень некрасиво. Я ее накрыл, покрыл какой-то непонятной пленкой, ну, короче, праздничной, короче, полный ужас. Поэтому я решил ее сделать из фанеры, так как она более прочная и более эстетично смотрится. И вот смотрите, что у меня получилось, как это выглядит. Посмотрите, то, что там все мои кабеля, они находятся вот этих тумбах. Я их спрятал там все. А, м, Я провел этот кабель и туда я их всех засунул туда. Вы, конечно же, можете создать более высокий, так как вам нравится. Так как я прикрепил этот телевизор немного ниже, чем нужно было, я не стал больше делать дыры в стене, и я решил ее сделать под размеры, которые мне приемлемы. Теперь эта фанера, она немножко более темного оттенка, чем мне хотелось бы. И я взял обычную белую краску и ам, покрасил. Проблема с краской. Она с первого раза не покрывается. Поэтому нужно ее покрывать несколько раз. Но так как у фанеры тоже есть своя текстура, и мне показалось то, что один раз достаточно в моем случае. Вы уже делаете, как вам нравится. Изначально предполагалось то, что там, где у меня находятся вот эти вот свечи, там нужно было туда засунуть все эти кабеля, и там должна была быть стеклянная такая перегородка затемненная, куда я поставлю все кабеля. Ну, я еще это не закончил, не нашел, не было времени, поэтому как бы это еще сырой, незаконченный вариант. Так что у вас уже вы можете создать по вашему усмотрению, как вам нравится. Я минималист по своей натуре, поэтому мне нравится, когда все спрятано и нигде ничего не торчит, потому что это мне жутко бесит. И у меня еще есть вот этот от Amazon штучки разные для телевизора, короче. Я не хочу, чтобы они где-то там валялись. Поэтому я думаю, что это вариант временный, не такой уж и плохой, на ваше усмотрение. Все эти части я их поклеил.
Конечно, потому что я мог бы взять, конечно, немножко потольше фанеру, но так как я не додумал, я взял немножко тоненькую фанеру, и мне пришлось ее заклеить сначала, и потом уже немножко прибить гвоздями, такими маленькими гвоздиками. Теперь я хотел бы показать вам, как создать стул такой handmade, дизайнерский, так как мне хотелось. И я нигде не мог найти такой. Что вам для этого понадобится? Я купил обычный стул из Икеи, который в таком непонятном цвете. Я его покрасил. Купил вот этот поролон. Купил материал, он такой как атласовый, и он переливается, и мне это очень сильно нравится. И самая такая фишка крутая, то что я купил пионезы, как они называют, кнопки. И нужно их закрепить все стейпл. Как он называется? Ну, стейпл. Кнопки, конечно же, вы можете купить везде, они везде находятся, так что я думаю, что в этом проблема не возникнет. Там нужно сначала их по отдельности прорисовать, где эти вот кнопки нужно вставлять, так как они могут смещаться вправо-влево. И я сначала их линейкой прорисовал. И потом вот эти вот все кнопочки вставил туда. Вы берете поролон, отрезаете сколько вам нужно. Я вам советую немножко поролон, чтобы он был больше, чем стул. И чтобы он покрывал весь стул. Потому что когда вы его натягиваете, не оставались какие-то складочки по углам. Изначально я снимал это видео на английском языке, так что если не совпадает там слова с тем, что я говорю, да, на видео и запись, то я извиняюсь. Возвращаясь к теме с кнопками, я пошел просто в магазин, купил эти кнопки, вообще ничего не планируя. И мне хотелось этот стул, чтобы он был такой, выглядел немножко гламурным, такой попсовым, поэтому я придумал вот эти вот кнопки поставить, как бы прикрепить туда. Так что, как бы, тот, кто не знает, что там кнопки, вообще не догадается никогда. Этот поролон, старайтесь его хорошо натянуть, очень хорошо. Держите и степлером прикрепляйте все части. Сначала делайте, не скрепляйте как бы все части стула. Сначала только верхнюю часть вы прикрепляете, и потом уже болтики закручиваете. Этот, конечно, процесс очень трудоемкий, но это пока ты не знаешь, что ты делаешь. Когда это только у тебя в голове, и потом тебе постепенно приходят идеи. Но когда ты уже знаешь то, что тебе надо, ты быстренько это все делаешь. Спасибо, ребят, за просмотр. Надеюсь, вам это видео очень понравилось. Поддержите мой канал, так как мой канал новый. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и репосты. И увидимся с вами в новом видео. Хорошего вам дня, вечера. И всем пока. Пока-пока.